Настоящую детективную историю рассказал водитель Hyundai, остановившим его на улице Серова автоинспектором. Мужчина уверял, что стал жертвой нападений неизвестных и что стражам порядка срочно нужно найти его обидчиков, оставив его в покое. Вот только сотрудники посчитали, автомобилист пытается отвести от себя подозрения. У него имелись все признаки алкогольного опьянения. Сам он то отрицал факт употребления спиртного, то признавал, правда говоря, что за руль все равно садился трезвый. Айгуль Бодрудинова пыталась понять, как это возможно. Я вышел из машины, меня начали избивать, после чего меня избили, я сел в машину и поехал. Рассказывает, сидел в машине, тут позвонили, кто, не знает. Вышел и тут же был избит. Кто напал, не видел. Спасаясь, сел в автомобиль и нажал на газ. Ехал, куда глаза глядят. Признается, главное было скрыться подальше. Но подальше не получилось. Резкий выезд из двора на дорогу привлек внимание автоинспекторов. Требованию об остановке водитель не подчинился. Погоня была недолгой. Во дворе дома на улице Серова машина все же притормозила, и мужчина начал свой рассказ. Поступил анонимный звонок, что на вас, на ваш номер машины, дана ориентировка. Ориентировка какого плана, я не знаю, дана. Может, это мои конкуренты, может, это те мои обидчики. Кто на него якобы покушался, мужчина не знает и попытался даже подать автоинспекторам заявление на обидчиков. Однако в версии мужчины люди в форме усомнились, посчитав, что автомобилист некоторые вещи просто придумал, чтобы отвлечь внимание стражей порядка от своего собственного состояния. У водителя были все признаки алкогольного опьянения. Правда, он это отрицал, при этом противоречил своим же словам. Сказать вам откровенно, может быть, вчера я и выпивал, потому что на сегодняшний день это Великий пост, Ураза Байрам, и каждый мусульманин, а я рожден мусульманином, я не вправе ни выпить, ни позволить себе такого. Я дул в алкотестер и ничего там не показал. На что мне господа полицейские сказали, что я неправильно дую, что я все это фабрикую, а как я могу дуть, когда у меня существует один только рот. Запах алкоголя у меня есть, потому что я уже не за рулем, наверное, часов 6. Всего за пару минут версии, как верующий человек в пост оказался в состоянии алкогольного опьянения, при этом сев за руль трезвым, он высказал сразу несколько. Говорил, что не пил, что пил, но после того, как автоинспекторы оформили все документы, при этом уверял, что трезв, но как-то неубедительно. Я даже не выпил, я просто перегубил бутылочку пива. В кармане мужчины также была баночка спиртного. Объяснил он это тем, что купил алкоголь заранее. А вообще в кармане тоже вот есть? Да, у меня есть в кармане, да, но я же не пью, оно же запечатано. Пройти экспресс-тест на алкоголь мужчина не смог, а уже в больнице и вовсе отказался проходить медосвидетельствование. А почему в больнице отказались вы проходить? Потому что все это сфабриковано, да, я подтверждаю это в суде. Несмотря на все уверения водителя в том, что сел за руль он трезвый, доказать он этого не смог. Оспорить протокол за езду в нетрезвом виде ему будет сложно. И, вероятно, все же придется распрощаться с водительским удостоверением и заплатить крупный штраф. Айгуль Бодрудинова, Айрат Назипов, Константин Бушуев, Вызов 112. Мы делаем вам вызов. Смотрите одну из самых рейтинговых программ о происшествиях в Татарстане на нашем сайте tnv.ru.